Здравствуйте, дорогие друзья! В нашей студии Елисей Бурмин и я, Иван Потапов. Здравствуйте. Елисей, хочу поговорить с тобой сегодня о государственном управлении. Качество государственного управления у нас мало кто доволен. Вот администрация Тольятти проводит прием заявлений от желающих быть включенными в кадровый резерв. В связи с этим наши зрители задают нам вопрос. А какие квалификационные требования предъявляются к кандидатам? Неужели только документы о соответствующем образовании, квалификации, ученых степеней, до записи с трудовой? А кто проверяет и отвечает за соответствие качества специалиста-управленца заявленным качеством в соответствующих документах? Где тот критерий, а точнее список вопросов, тесты, если хотите, по которому можно было бы определить его грамотность? Проводится ли собеседование для такой проверки? Собеседование-то проводится, вне всяких сомнений. Но проводится оно главным образом для того, чтобы выявить лояльность кандидата к правящему клану. Мы же с вами знаем, что власть у нас клановая и существует на достигнутом консенсусе. Значит, к проверке на профпригодность это собеседование отношения не имеет. Именно так, но критерии проверки все-таки есть. У Михаила Викторовича Величко, социолога, кандидата экономических и философских наук, есть видео, которое так и называется «12 вопросов, на которые должен отвечать любой чиновник». Вопросы несложные. Однако выпускники двух групп вуза по государственному и муниципальному управлению данный тест провалили. Ссылка на видео в описании к ролику. На первые 3 вопроса в тесте, которые касались того, как теория вероятности и математическая статистика соотносятся с реальной жизнью, в 2 группах не ответил никто. И я очень сомневаюсь, что, судя по тому, как мы все живем, нынешние чиновники в состоянии на эти вопросы ответить. Пирамида знаний перевернулась, и уже сейчас управленческими знаниями выходцы из народа во многих случаях владеют лучше, чем так называемая элита. Елисей, давай на примере объясним нашим зрителям, каким образом набор статистик может охарактеризовать, допустим, нашу Волгу как экосистему. Очень хорошее предложение. Тем более, что на прошлой встрече мы уже обсуждали вопросы, связанные с национальным проектом по очистке Волги. Иван, вот если ты, например, управленец, и твоя задача очистить Волгу от загрязнений и восстановить ее экосистему, с чего ты начнешь? Вначале я организую проведение системного анализа объекта. Выявлю его текущее состояние, чтобы затем можно было составить вектор целей и концепцию управления. Правильно, Иван. Это называется по полной функции управления определение фактора давления среды. В нашем конкретном случае определение процессов, происходящих в Волге, которые разрушают ее биоценоза. Выявить это можно через статистику последовательных замеров качества воды в разных географических точках бассейна Волги в определенных временных интервалах, через статистику состояний животного и растительного мира, через статистику замеров качества сточных вод, промышленных, городских, сельскохозяйственных угодий и так далее и тому подобное. На основе собранных материалов необходимо выявить причинно-следственные связи факторов, угнетающих экосистему в иерархическом порядке. Да, правильно. Именно математическая статистика дает нам возможность систематизации большого количества данных и использования этих данных для практических выводов. И благодаря национальным проектам Путина такая работа по исследованию Волги уже началась. Однако необходимо составить набор статистик, который характеризовал бы жизнь биосферно-социально-экономической системы региона в целом. Управленец должен суметь увидеть, охватить проблему целиком, осознать хотя бы в первом приближении, какие именно собирать данные и дать задания различным специалистам. Да, у наших чиновников не возникает даже надобность организовать процесс написания такого набора статистик, описывающих жизнь региона, на основании которых можно было бы выстраивать цели и концепцию управления.
Однако такая надобность уже созрела в народе. И если наши уважаемые господа управленцы не в состоянии усвоить необходимые управленческие дисциплины или по каким-либо причинам они не желают заниматься своими прямыми обязанностями, то им придется уступить место тем, кто освоил достаточно общую теорию управления, кто может соотнести абстрактную математику с настоящей жизнью, кто в состоянии составить набор статистик, характеризующих жизнь региона. Состояние экономики, социальной жизни и биосферы в целом находится на краю пропасти. Думающим людям не до сантиментов. Дорогие друзья, кандидаты в депутаты перед выборами всегда ходят по различным коллективам для агитации за свою персону. Предлагаю всем изучить 12 вопросов, на которые должен отвечать любой чиновник, и предлагать данные вопросы кандидатам. Давайте организуем это давление среды, в результате которого им придется или измениться самим, или уступить место знающим. Дорогие друзья, изучайте самостоятельно концепцию общественной безопасности. Начинается новый учебный год. Приходите изучать управленческие дисциплины в культурно-развивающий центр «Ноосфера». Подробности смотрите в описании к ролику. Всего вам доброго. До новых встреч!